Из Варшавы шел с пехотой, оглох от танковых атак, ел все, что было, и с охотой курил лесной эрзац табак. Колдун варил в консервной банке, окоп рыл среди болот, на животе сушил портянки и продавал цыганский пот. И пулеметной жесткой плетью в боях исхлестан до костей я бился насмерть с черной смертью, но не поддался даже ей. Стоял, как трактор на ремонте, с немецкой пулей в бедре, и, как положено на фронте, тельняшку жарил на костре. И сам Максима первый номер косил непрошенных гостей, но в день победы чуть не помер в объятиях радостных друзей. Пришел домой, но не крылечко, не материнских теплых рук. Холодная чернела печка, ржавел заброшенный утюг, и слезы жгли похлеще водки. Я на зим бросил костыли, снял полетяную пилотку, в кисет насыпал горсть земли.